Данная практика направлена на достижение, достижение, на заряд энергии, именно достижение роста, подъема вверх, движения вперед. И данная практика начинается у нас не с того, чтобы мы идем, соединяемся с ветром, как могло бы это показаться. Нет. Мы с вами сначала проходим через Парк Победы, пересаживаемся на Солнцевскую линию и дальше уже через деловой центр идем к практике достижения. На выходе мы с вами попадаем в ту самую энергию успеха, энергию роста, энергию денег, который и начинаем. На самом деле практика началась еще раньше, еще в пути. Но сейчас мы с вами смотрим и впитываем. Здесь отследите свои ощущения. Зависть, невозможность, живут же люди и подобные ощущения, они имеют место быть. Просто отследите. Либо наоборот, о, какая интересная штука, я тоже такую хочу, мне тоже это интересно, ага, а сколько стоит, а как я себе это могу позволить, и это тоже возможные ощущения. Отслеживайте их за собой. Это, наверное, это мой рай. В бежево-бело-голубых тонах все. Натуральные ткани. Где вывеска? Вот она. Сейчас покажу, если кому интересно. Где? Вот. А напротив очень подходящий как раз магазин мужской. Боги. Боги для мужчин. Отследили? Набирайтесь. Если у вас есть ожидание, ощущение невозможности, тогда попробуйте их представить в виде вот чего-то перед вами, и вы в руках держите эту самую что-то невозможность. Положите ее рядом, не знаю, на лавочку, на стульчик, просто рядом. А теперь у вас в руках, или рядом тоже, как вам интереснее, как вам удобнее, появляется возможность. И возьмите ее в руки. Теперь у вас в руках возможность. В прямом смысле этого слова. Вы взяли возможность в руки. Как у вас ощущения? Ну что же, продолжаем идти напитываться золотым светом успеха и достижений. Да, и это все правильно, и это все стихия ветра. Это все верно. Вы не ошиблись, я не ошиблась. Просто мы берем именно ту нужную часть стихии, которая нам нужна. Вы же знаете, что природа, она разная. На каждый случай своя. Для каждого времени года и живого существа она своя. Мы с вами находимся в центре урагана. Поэтому мы никаким образом не можем от него пострадать. В центре урагана всегда спокойно. Это что-то суетное и бушующее там, на границах. А мы с вами в центре. Вспомните домик Элли, который перенес ураган.
она добралась целая и невредимая вместе с Татошкой в волшебную страну. Она смогла перенестись туда, где не были ее родители. Она смогла перенестись через горы, через которые ее родители никогда не решались переходить и никогда не думали переходить. Потому что это же горы и пустыня. А еще там стоял волшебный забор Бастинды или Гингемы. Кто из них? Я не помню, кто из них, Бастинда или Гингема. По-моему, Гингема, да? В голубой стране правила. Кого раздавил домик Элли. Стоял волшебный барьер. И ураган смог перенести в целости и сохранности. Причем Элли была в домике и с лучшим другом вместе. Она была защищена, и у нее была поддержка. И она была перенесена очень аккуратненько. Вот и мы с вами сейчас в центре этого самого урагана. И нам хорошо. И прямо сейчас этот самый энергетический ураган нас с вами переносит. Переносит. Смотрите. Только что тут была девочка, которая танцевала с ветром. Туда, на этот самый уровень, который вы считали невозможным перейти. Конечно, а вы не могли перейти теми способами и возможностями, которые у вас были. Но теперь-то у вас есть отличный союзник. А вы думали, ураганы, они только разрушительные? Нет. Если дружишь со стихиями, то даже ураганы идут в помощь. А чтобы дружить со стихией, многого не надо. Всего лишь нужно подружиться с собой и с природой. Слышать себя, свои ощущения и слышать ощущения природы. Слышать чувства стихии. Видеть их, ощущать, как ветер по коже, как запах, как мысли, которые... Вы пробовали разговаривать с ветром? Они разговаривают, ветра. Они рисуют картины на земле и на воде, и в воздухе. С ними интересно общаться. И не только с ветрами, вообще со стихиями, с разными. Ну как, вы напитались? Тогда мы с вами сейчас перейдем в новую локацию. Ветер так непостоянен. Он очень часто изменяется. Меняет силу, меняет направление. Но он всегда возвращается обратно. Ну вот, солнце, мы с вами и перенеслись в центр между башнями. Там чудесное солнышко. Я надеюсь, вы меня слышите. Как вы? А вот сейчас, зайки и солнышки, мы с вами находимся в очень оживленном месте. Наверное, среди всех башен и мест
данной территории это практически самое оживленное место. Здесь и те, кто работает, и те, кто приехал, чтобы в магазины сходить, и те, кто приехал на экскурсии на смотровые площадки, и те, кто здесь живут. Мы с вами находимся в самой оживленной точке среди башен. И сейчас все, что вам нужно сделать, это раствориться в этой атмосфере. Знаете, в детстве были стереокартинки, когда нужно было расфокусировать взгляд, и тогда на стереокартинке проявлялось изображение. Оно должно было быть выпуклым, но у меня оно всегда было вогнутым, так что ощущения могут быть разные. Вот как зажигает мотор мотоцикла. Смотрите. Вот, поэтому южный вход, башня Федерация. Напротив нас. Вот она. Я вам показываю, она сейчас сзади меня. Здесь фургончик-ресторанчик. Сзади Афимол Сити. Это Золотая башня. Там башня Ока. Монорельс, кажется, ну или легкое метро, пешеходный переход и ветер. Вот он, ветер. А теперь я не могу вам не показать, смотрите, к нам гости, к нам на практику гости. Тотемы идут, тотемы, смотрите. Ребят, вы видели? Ой, какой ветер. Всю прическу растрепал. Такой сильный ветер поднялся. И как раз тотемчики пришли. Между прочим, те, которые помогают нам устоять в этой жизни и переносят буквально нас на руках. И смотрите, сколько их много. Вас много. И все ваши тотемы пришли. А еще белые мишки у нас что? Нашей с вами любимой, ну, по крайней мере, моей любимой родины. Тотемное животное – это белый медведь. Ух, ветер какой поднялся, смотрите. Он с нами, он с нами. Сейчас я вам покажу силу ветра. Смотрите. Так. А теперь все мои хорошенькие, все мои любимые закрыли глазки. Либо внимательно все свое внимание сосредоточили на картинке сзади меня. Я надеюсь, что вы уже позаботились о том, чтобы минут 5-10 вас никто не побеспокоил. Не знаю, закрылись в ванной, в туалете, вышли в коридор. Сейчас мой голос будет вашим проводником. Сейчас я работаю на то, чтобы договориться с вашим сознанием и подсознанием. Сейчас мой голос будет вашим проводником. Я проведу вас вглубь вашего сознания и подсознания, туда, где происходит управление вашим телом, туда, где находится этот пульт с кнопочками, которые отвечают, кнопочки и датчики,
которые отвечают за единение с окружающим пространством, вокруг которого вы находитесь и которое находится вокруг вас. Воздух вокруг вас, мысли вокруг вас, ветер вокруг вас, звуки вокруг вас. Они одновременно вокруг вас и внутри. Они снаружи и внутри. Мы с вами сейчас поставим сигнализацию в рабочую готовность. Для этого я попрошу ваше сознание внимательно проверить, в каком состоянии находится ваш организм. Удобно ли он принял позу? Исключены ли факторы внезапного вторжения? Чтобы ваш организм убедился, ваше сознание убедилось, что ваш организм находится в спокойствии, в порядке. Вы можете продолжать заниматься обычными делами. Возможно, это приготовление пищи. Возможно, наведение порядка. Возможно, лежание на диване. Возможно, у вас на фоне даже может работать видео, телевизор, звук. Сейчас это все вас не волнует и не касается. Это фоновые шумы. Они есть, и это прекрасно. Их нет, что тоже замечательно. Ваше тело продолжает функционировать в обычном вашем состоянии. Ваши окружающие люди, домочадцы, коллеги, друзья, соседи, неизвестные люди продолжают наблюдать вас как человека, живущего вашей обыденной жизнью. Я попрошу ваше подсознание простроить маршрут движения внутри вашего тела к тем самым кнопочкам пульта управления, отвечающим за единение вашего тела с окружающим миром. Те датчики, которые отвечают за реакцию на температуру воздуха, на температуру воды, на температуру поверхности, на давление, на сжатие и расслабление воздуха, в котором находится тело. Проверьте. Ваше сознание должно проверить, в каком состоянии сейчас находятся все ваши рецепторы, и убедиться, что с ними все в порядке. Теперь нужно сделать так, чтобы каждый возможный вариант вмешательства во время практики был отработан. Если к вам обратятся, вы ответите, но останетесь в практике. Если будет резкий звук, вы среагируете, и тело поведет себя так, как должно повести, но вы останетесь в практике. Ваш мозг продолжит оставаться в практике, на единение с энергиями, со стихиями природы, и в данном случае со стихией ветра, которая направлена на помощь в достижениях
перемещениях, в переносе во времени, пространстве, квантовом скачке, в максимальной целости, сохранности и гармонии столько, сколько это необходимо именно вам. По истечению этого периода тело и мозг вернутся в свое привычное состояние. На этом вводная часть практики окончена. Если у вашего сознания или подсознания будут возникать непонятные ситуации, на которые нет готового решения и ответа, если будет необходимость уточнять информацию, ваше сознание и подсознание всегда могут обратиться ко мне. Практика продолжается. Я с вами на данный момент прощаюсь. Бегала аж вон там,